Здравствуйте, уважаемые коллеги. Сегодняшнюю лекцию я читаю в записи. Для меня это может быть немного сложновато, потому что я не вижу аудиторию, я не вижу вашей реакции. А вот для слушателей, мне кажется, это очень удобный вариант, потому что вы эту лекцию можете послушать когда угодно, где угодно. И, кроме того, вы сможете всегда нажать на паузу для того, чтобы внимательнее рассмотреть содержание того или иного слайда, текста или визуального контента. Сегодня на примере клинического случая мы разберем этипатогенетическое лечение респираторной инфекции, поговорим о том, каким образом мы можем индивидуализировать нашу патогенетическую терапию и буквально по запросу со стороны коллег более подробно поговорим о использовании растительных препаратов в лечении респираторной патологии. Итак, клинический случай, который произошел в марте 2019 года. Почему я указываю время? Ну, потому что это были еще доковидные времена, и это был еще в том числе случай, когда мог быть и грипп. Как вы помните, в 2019 году он был немного попозже и захватил март месяц. Итак, девочка 9 лет обратилась с жалобами на интенсивный кашель с трудноотделяемой мокротой. На прием пришла с бабушкой. Бабушка отмечает, что внучка заболела остро 8 дней назад, когда повысилась температура почти до 39, плохо сбивалась парацетамолом, были боли в мышце. Попозже появился сухой кашель с третьего дня, насморк, лечились спреями в нос сосудосуживающими, сироп от кашля. Алте, амоксициллин с третьего дня стали использовать, потому что температура, как рассказывает бабушка, не снижалась, и делали ингаляцию с беродуалом. Ну, почему делали ингаляцию с беродуалом? Потому что у девочки появились сухие хрипы в нижних отделах, больше справа. Но в целом на шестые сутки температура нормализовалась. Однако сохранялась заложенность носа, насморк с непрозрачными выделениями. Слабость и кашель в последнее время усилились, стало существенно больше выделяться мокроты, появились даже дистанционные хрипы. Девочка постоянно кашляла и пыталась откашлять эту избыточную мокроту, першила горло, и появились боли за грудиной при кашле, что, собственно говоря, и напугало родителей, и напугало бабушку. В анамнезе есть аллергия на продукты питания, две пневмонии, перенесенные в 2,5 и в 6 лет. Ну, традиционно периодически острые респираторные инфекции с температурой и кашлем. И давайте попробуем ответить для себя на вопрос, какой бы диагноз, предварительный диагноз вы бы поставили такому ребенку: ОРВИ, бактериальный бронхит, бактериальный риносинусит, негоспитальная пневмония, ну или что-то другое. Попытайтесь для себя на чем-то остановиться, для того, чтобы мы могли в последующем, пускай и заочно, но все-таки обсуждать этот случай. Я поставил диагноз острой респираторной вирусной инфекции по нескольким причинам. Ну, во-первых, эпидемиологически это наиболее частый диагноз. Обратите внимание, в детской практике более 80% все инфекции начинаются вирусными и заканчиваются вирусными. К сожалению, порядка 16% к вирусным инфекциям могут присоединиться бактериальные инфекции, но это все-таки не так часто. И первично бактериальные инфекции всего лишь 2%. То есть на сегодняшний день наиболее вероятным диагнозом ребенка, который пришел к вам на прием с респираторными симптомами, это все-таки будет острая респираторная вирусная инфекция. Вирусные инфекции отличаются по сезону, их частоте. Вот существуют такие определенные графики, которые показывают, когда та или иная вирусная инфекция встречается чаще. Можете остановить и рассмотреть чуть поподробнее. И в структуре вирусных инфекций мы видим о том, что превалирует традиционно риновирусные инфекции, чуть реже вирус гриппа, респираторно-синциальный вирус, к сожалению, который часто протекает тяжело у детей. Коронавирусная инфекция не только ковидная, но и, конечно, традиционный аденовирус.
Рассмотрите внимательнее и вот эту вот классификацию острых респираторных инфекций, потому что она нам помогает правильно и детально выставить диагноз, начиная от этиологии, которая, к сожалению, чаще всего не уточненная, да и в том числе по длительности заболевания. Тот или иной этаж респираторного тракта может поражаться часто излюбленными теми или иными вирусами, и, соответственно, выделения могут быть различными, симптоматика может быть различной. Вот рассмотрите внимательно еще и эту табличку, она иногда поможет для того, чтобы понимать, как течет та или иная респираторная вирусная инфекция. Но несмотря на то, что есть и дистальные вирусы, и вирусы, которые поражают преимущественно верхние дыхательные пути, но все-таки практически все респираторные вирусы поражают слизистую носа. То есть мы будем видеть у ребенка насморк. И многие коллеги, например, вот испанские коллеги считают таким традиционным паттерном. Да, если у ребенка потек нос на вторые сутки, да, то, скорее всего, это инфекция вирусная. А вот если нос длительное время остается сухой, это повод беспокоиться и думать о том, что, возможно, это не только лишь вирусная инфекция, но и присоединение бактериальной инфекции. Хочу напомнить о том, что у того же гриппа первые несколько суток, как правило, нос остается абсолютно сухой. Для того, чтобы нам лучше понимать, как течет острая респираторная инфекция, давайте рассмотрим ее на патогенез буквально постадийно. Итак, вирус попадает в клетку, появляется большое количество пораженных клеток, которые буквально по экспоненте увеличивают эту вирусную нагрузку, происходит размножение, персистирование инфекционного агента, затем срабатывает клеточный гуморальный иммунитет и происходит элиминация и гибель возбудителя. Точно так же параллельно ведет себя и лихорадочная реакция. Она будет высокая и будет возрастать, пока происходит размножение и персистирование вируса, но затем будет снижаться и нормализоваться, когда произойдет элиминация и непосредственно гибель возбудителя. А пиком традиционно вирусных инфекций, когда наиболее высокая температурная реакция, наиболее высокая интоксикация, считается третий день. Вот я хочу напомнить о том, что мы часто говорили о том, что есть некое правило третьего дня. То есть, если на третий день к нам пришел пациент и у него сохраняется температурная реакция, значит, нужно начинать антибиотик, потому что это не вирусная инфекция, а это бактериальная. Но это справедливо только лишь для риновируса. Только лишь риновирусы называют так называемыми трехдневными вирусами. Все остальные вирусы считаются вирусами семидневными. То есть для большинства вирусов, адена, гриппа, коронавируса, респираторно-синциального вируса, к третьему дню симптоматика, как правило, будет только лишь нарастать. А вот начиная с пятого дня мы будем видеть положительную динамику. Температура, если не нормализуется, то чаще всего она начинает как бы снижаться, уменьшается интоксикация, ребенок становится более активным. И к седьмому дню большинство респираторных вирусов в среднестатистических случаях должны закончиться лихорадкой, и, в принципе, мы будем говорить о элиминации и непосредственно гибели возбудителя. Но посмотрите, что часто происходит. На третий день приходит ребенок, мы воспользуемся правилом третьего дня, назначим ему антибиотик, как, кстати, произошло и с нашей девочкой из клинического случая, и достаточно быстро, к пятому-шестому дню температура нормализуется, и часто родители думают о том, что это сработал антибиотик. Мало того, даже иногда мы уверены о том, что помог наконец-то все-таки антибиотик. Но это естественное течение острой респираторной вирусной инфекции. Что может пойти не так? Что может пойти не вот по тем дням, о которых я говорю, о которых мы, кстати, должны обязательно говорить родителям, да, о том, что к третьему дню симптоматика может нарастать, да, но к пятому дню должно стать легче. Если к пятому дню не становится легче, сохраняется температура, да, нужно бить тревогу, да, нужно прийти еще раз как бы на прием для того, чтобы рассмотреть в том числе вопрос о назначении антибиотика. Или к седьмому дню не нормализовалось, или появилась вторая волна интоксикации, вторая волна инфекции, когда действительно может присоединиться бактериальная инфекция. Но кроме бактериальной инфекции, конечно, возможно и вирусная суперинфекция, возможно в определенной степени и ятрогения, если мы будем особенно тщательно стимулировать провоспалительную активность, либо, наоборот, иммунодефицит, когда и после седьмого дня могут сохраняться определенные интоксикационные симптомы.
Очень хорошо с этим графиком я люблю показывать и вот этот вот слайд, который показывает такой баланс между провоспалительной реакцией и противовоспалительной реакцией. Да? То есть всегда первое начальный ответ – это всегда врожденный иммунитет. Да? Это такой острый ответ. И начиная с пятого дня, как правило, это уже адаптивный, приобретенный иммунный ответ, который и, скажем так, окончательно убивает вирусную или бактериальную инфекцию. Конечно, всегда есть баланс с иммунной супрессией, которая является частью патогенеза, да, которая пытается все-таки уравновесить и уменьшить этот уровень воспалительных реакций. То есть я хочу показать этим слайдом о том, что насколько все должно быть сбалансировано. И провоспалительная, и противовоспалительная реакция. И когда мы пытаемся стимулировать противовоспалительный иммунитет, да, мы должны понимать о том, что это будет обязательно отражаться на провоспалительной активности. И точно так же и наоборот. Поэтому не всегда нужно вмешиваться вот в этот вот баланс противо- и провоспалительной активности, но об этом мы будем говорить еще немножко попозже. Вот здесь я хочу показать, какие наиболее часто звенья иммунитета участвуют. Обратите внимание, мы будем еще говорить о интерфероне. Да, он резко возрастает буквально в первые дни, достигает пика на вторые, третьи сутки, и к четвертому, пятому дню он должен снизиться. Он больше не нужен как таковой, как элемент врожденного иммунитета. Точно так же естественные киллеры, да, это острый ответ фазы, а вот приобретенный иммунитет, антитела, специфические Т-лимфоциты, они могут сохраняться достаточно долго и после перенесенной острой респираторной инфекции. Вторая традиционная волна жалоб со стороны родителей, со стороны ребенка – это респираторные симптомы. И обратите внимание, они всегда немножко запаздывают. Да? Они, как правило, не с первого дня. Кашель появляется со второго, третьего дня. И обратите внимание, он достигает своего пика как раз приблизительно где-то к седьмому дню при вирусной инфекции. То есть родители приходят, что, собственно, произошло и в нашем клиническом случае. Да? То есть бабушка говорит, ребенку стало хуже. А в чем хуже? Температура-то уже нормализовалась? Нет, кашель усилился, появилось большое количество мокроты. Ну, и после седьмого дня этот кашель может сохраняться достаточно долго, до 2-4 недель. И этот кашель мы называем постинфекционный. Что с ним делать, будем говорить немножко попозже. Конечно же, кашель не нормализуется очень быстро, он всегда сохраняется. Но его особенность в том, что он затихающий. Он все время, с каждым днем становится все лучше и лучше, да, пока не восстановятся клетки, пока не восстановится мукоцеллярный клиренс, который сможет двигать по направлению к выходу вот эту необходимую слизь. Что может пойти не так в вот этой стадийности кашля? Конечно же, какая-то определенная патогенетическая коморбидность. Например, к инфекции определилась аллергическая реакция, в отношении которой ребенок был предрасположен. Возможно, особенности вируса. Например, парагрипп часто дает длительные так называемые постинфекционные хвосты этого кашля. Да? Гетерогения, которая, собственно говоря, произошла в нашем клиническом случае, мы об этом будем тоже еще говорить. Но иногда присоединяются, или бы изначально были, например, микоплазменные инфекции, которые могут давать очень длительный кашель, несмотря на то, что уже как таковой микоплазмы уже не существует. Или, например, предположим, тот же коклюш, который может давать несколько месяцев сохранения вот этой вот кашлевой реакции. Если говорить о дифференциальной диагностике кашля, то я очень люблю эту схемку американского таракального общества, которая как раз и показывает о том, что вот этот вот острый затихающий кашель, он отличается от других видов кашля тем, что он нарастает к седьмому дню, и с седьмого дня несколько недель сохраняется. Но опять же, посмотрите, это улучшение с каждым днем и с каждой недели. В отличие от резко появляющегося и резко уходящего кашля, который характерен, так называемый рецидивирующий кашель для аллергических реакций, например, для того же кашлевого варианта бронхиальной астмы, или прогрессирующий кашель, который нас должен обязательно настораживать, да, потому что мы должны думать, нету ли здесь, предположим, инородного тела, да, нету ли тут какой-то дополнительной коморбидной патологии, которая может давать этот кашель. Ну, собственно говоря, почему мы говорим о вирусной инфекции? Ну, посмотрите, с третьего дня насморк.
да, а через 6 суток от начала температура нормализовалась, то есть на 7-й день. То есть в данном случае мы видим положительную динамику. То есть мы говорим о том, что, скорее всего, это не бактериальная инфекция, которая не закончилась бы так быстро. Поэтому и дальнейшие какие-то исследования и копания в плане того, что это респираторная бактериальная инфекция, да, в том числе в продолжении лечения, предположим, антибиотиком, здесь, конечно, нет абсолютно никакого повода. Но давайте все-таки назначим какое-то обследование этой девочки, может быть, сделаем рентгенограмму органов грудной клетки, потому что там были хрипы и в том числе немного асимметричны, больше справа. Сделаем традиционный общий анализ крови, об этом еще поговорим. Может быть, стоит сделать рентгенограмму придаточных пазух носа, потому что там сохранялись какие-то выделения непрозрачные из носа. Сделаем функцию внешнего дыхания, потому что мы слышали хрипы, признаки бронхообструкции. Может, микробиологические исследования отделяемы, может, антитела микоплазмы, хламидофили. Может быть, прям все перечислено, или не будем делать ничего, и так все понятно. Я бы, наверное, ограничился бы только лишь общим анализом крови, потому что он будет наиболее информативен как раз на 8-е сутки. Да? Но мы здесь не говорим о том, что нужно задуматься о пневмонии. Есть положительная динамика в данном случае. Поэтому, если это была бы все-таки пневмония, то, наверное, мы бы не получили бы такой быстрой, хорошей динамики. Функция внешнего дыхания нам все-таки тоже не нужна. Почему? Я чуть-чуть попозже об этом остановлюсь. Микологическое исследование отделяемого и вовсе в амбулаторной практике, как правило, заканчивается неудачей или получением какого-то не очень значимого возбудителя в нашей практике. Антитела к микоплазме хламидофиля, ну, наверное, может быть, если будет сохраняться длительное время кашля, если будет какая-то волнообразность, если были бы какие-то системные эффекты. Нет, клиника в данном случае достаточно типичная для острой респираторной вирусной инфекции. И здесь помог не антибиотик, это естественное течение вирусной инфекции. Обратите внимание, есть интересная особенность в том, что традиционный лимфоцитоз, который мы ждем от респираторной вирусной инфекции, он появится традиционно к 3-5 дню. А вот в первые 2 суток мы будем часто видеть лимфопению, и это характерно для вирусной инфекции. А вот в первые сутки мы можем даже увидеть умеренную нейтрофилию, и это тоже характерно для вирусной инфекции. Поэтому не дайте себя сбить с толка вот этой вот игрой общего анализа крови, особенно если мы это делаем в первые-2 сутки от момента начала этой инфекции. Да, мы будем видеть как бы с точностью да наоборот общий анализ крови, который часто нам будет предрасполагать к тому, чтобы мы назначили антибиотики. Из всех остальных показателей, которые могут меняться при респираторной инфекции, ну, наверное, такой хороший, прогностически значимый, это все-таки С-реактивный белок, который стоит использовать в том числе в амбулаторной практике, для того, чтобы понимать прогноз, что делать дальше с таким ребенком, стоит ли думать о бактериальной инфекции, и в том числе, где лечить такого ребенка, потому что он будет наглядно показывать, насколько выражена провоспалительная активность, и, может быть, такому ребенку с высоким уровнем С-реактивного белка нужно уделить внимание все-таки больше. Еще один очень важный аспект, я попрошу вас поставить диагноз этому ребенку, и многие из вас наверняка ответили совершенно правильно, увидев вот эти темные круги под глазами, вот эту характерную поперечную носовую вкладку, вот этот вот салют, который нам посылает ребенок и говорит, как бы: доктор, хватит меня лечить антибиотиками, да, у меня никакая не простуда, у меня аллергический ринит. Но каждый раз мама придет и будет говорить: мой ребенок простыл. Вы спрашиваете, а что с температурной реакцией? Ой, нет, мой такой ребенок особенный, он дает очень редко какую-то температуру, чаще всего у него инфекция протекает без температуры. Ну, что это такая за инфекция, которая протекает без температурной реакции? Стоит, конечно же, задуматься о аллергическом рините. Если вы возьмете отоскоп и посмотрите на слизистую носа, вы никогда не спутаете такую слизистую с вирусной инфекцией, где выраженные как бы сосуды, они хорошо контурируют, а здесь вот как раз такие опухшие, бледные носовые раковины, несколько даже носящие такой синюшный характер. Да. Не буду становиться на этом слайде, можно чуть поподробнее его остановить и рассмотреть текст, точно так же, как и мне очень нравится эта табличка, которая в зависимости от возраста показывает
тот или иной предпочтительный диагноз в зависимости от симптоматики и, опять же, как я говорю, уже от возраста, но сегодня не тема о аллергическом рините. Давайте наконец-то приступим к лечению и начнем совсем коротко о этиологической терапии и начну традиционно с ошибки, которая была допущена в этом клиническом случае, когда ребенку на третий день был назначен антибиотик, мы получили эффект все-таки на пятые сутки, но в данном случае не было никаких клинических признаков бактериальной инфекции. Да? И на сегодняшний день мы говорим о презумпции неназначения антибиотика. То есть антибиотик мы должны назначить не на температуру, не на кашель, не на выделение, не на хрипы. Мы должны назначить на бактериальную инфекцию, да, которого признаки будут в том или ином конкретном клиническом случае. Почему мы так поменяли отношение к антибиотике? Ну, плохого-то не будет от того, что мы назначим антибиотик, думали мы совсем еще недавно. Но мы стали говорить об этом, потому что в корне поменялось отношение к нашим колонистам, да, и мы стали говорить о том, что вообще дыхательные пути, в том числе дистальные, далеко не стерильны. И когда мы назначаем антибиотик с такой профилактической точки зрения, вызывая дисбиоз и убивая этих колонистов, мы увеличиваем количество патогенов. То есть, другими словами, антибиотик увеличивает риски бактериальных осложнений, бактериальных инфекций. Кроме того, очень часто мы увеличиваем за счет вот этого дисбиоза, мы увеличиваем провоспалительную активность. Да? То есть такая вирусная инфекция будет течь более тяжело, да, будет течь более затяжно и, конечно же, будет снижать противоинфекционный иммунитет, да, будет активировать металлопротеиназы, ремоделировать легкие и так далее, и так далее. Поэтому на сегодняшний день вот эта презумпция неназначения антибиотиков, она наиболее значима, и о них мы говорим. Но она не касается раннего назначения патогенетической терапии. То есть патогенетическая терапия должна назначаться с первого дня, как только лишь появились признаки респираторной инфекции. Почему это важно? Мы об этом тоже сегодня будем говорить. Но сегодняшняя тема не о рациональной антибиотикотерапии. Хотел бы напомнить вот это правило о 5 пальцах, когда мы решаем о том, что антибиотик нужен, какой, как его дозировать, если нужно комбинировать, и, соответственно, как правильно мониторировать и эффективность, и нежелательные лекарственные реакции. Помните об этих 5 важных правилах рациональной антибиотикотерапии. К сожалению, мы забываем и о том, что есть все-таки противовирусная терапия. Но мы должны помнить о том, что озельтамивир – это препарат-ингибитор нейромидазы, который есть только лишь у гриппа. То есть, другими словами, это препарат, который должен течь рекой в феврале и марте, когда мы говорим о возможных случаях гриппа. Но в другое время он совершенно бесполезен, потому что он бесполезен в отношении других вирусов. А вот редкое использование инозина, да, противовирусного препарата с широким спектром активности, к сожалению, присутствует у нас в стране, что не очень хорошо. Поэтому его стоит использовать рано и достаточно широко при вирусных инфекциях. Но важно, как и все противовирусные препараты, все-таки с первого дня. Я надеюсь, у нас появится и пермивир, и балоксавир. Это новый противогриппозный высокоэффективный препарат, который можно использовать и в том числе и в комбинированной терапии. Напомню о том, что есть еще препарат с прямым противовирусным действием, который отличается активностью в отношении респираторного синциального вируса. Это рибавирин и моноклональное антитело поливизумаб, которое мы используем для лечения тяжелых инфекций, как у детей, так и у непосредственно взрослых. Ну, давайте наконец-то поговорим о патогенетическом лечении. И здесь, посмотрите, достаточно большое количество различных методов лечения мы относим к патогенетическому, начиная от режима, в котором должен пребывать ребенок, да, в том числе возможной дезинтоксикации антиоксидантов, да, противовоспалительных лекарственных средств, да, иммуностимулирующих лекарственных средств, если они нужны, мукоактивных препаратов, бронхолитической терапии, если есть бронхоспастическая терапия, и если в тяжелых случаях, то и вовсе оксигенотерапия. Хотел бы напомнить наш клинический случай и попросить вас остановиться на том или ином лечении, которое вы предлагаете используют в данном клиническом случае. Да. Ну, поскольку усилился кашель, да, большое количество мокроты, очень частым назначением, например, являются ингаляции с дексаметазоном. Да. Мы хотим повлиять на эту воспалительную реакцию и уменьшить
проявления респираторных симптомов. Да? Может быть, стоит поменять антибиотики и назначить, например, азитромицин, потому что мы думаем, а вдруг это какая-то там микоплазменная инфекция, да, ну и вообще, как бы, бабушка же пришла с тем, что ребенку хуже, да, ну, наверное, может быть, плохо сработал антибиотик, да, еще дополнительно для такого антибактериального эффекта назначить ингаляцию с септамирином, да. Или, может быть, стоит отменить сироп Алтей, который используют родители, потому что им нравится растительная терапия, они используют как в этой семье и для взрослых, так и для детей. Или, может быть, стоит отменить антибиотики и, возможно, назначить комбинированный препарат с доказанной эффективностью. Но однозначно, о чем мы уже говорили, о том, что никаких дополнительных антибиотиков здесь не нужно. Конечно же, нужно отменить антибиотик, он абсолютно здесь не нужен. И, конечно же, стоит отменить сироп Алтей. Посмотрите, что произошло. Почему стало существенно больше мокроты, да? Почему появились дистанционные хрипы, почему появилось першение в горле, боли за грудиной при кашле. Это эффект отхаркивающих препаратов, которые резко увеличили количество слизи. И, собственно говоря, когда я отменил сироп Алтей, да, очень быстро, буквально за несколько дней, мокроты стало существенно меньше, кашель уменьшился, ушло это першение в горле, которое было связано в том числе и с гастроэзофагальным рефлюксом, потому что растительные отхаркивающие препараты резко увеличивают кислотность в желудке и могут приводить к усилению кашля за счет в том числе ГЭР. И посмотрите, вот эти вот незвучные сухие хрипы в нижних отделах больше справа. Почему я понял о том, что, скорее всего, виновата здесь стимуляция отхождения слизи? Потому что, когда я просил девочку покашлять, да, то резко поменялся характер этих хрипов. То есть мы слышим эти хрипы, потому что бронхиальное дерево заполнено слизью. И во время кашля движение, перемещение этой слизи, оно приводит к тому, что вот этот вот оркестр, он играет совсем другую мелодию, то есть меняется тональность хрипов, меняется озвучность этих хрипов, и, собственно говоря, это свидетельствует о избыточном мокротообразовании. Я попытался здесь привести таких 5 частых ошибок в генетической терапии острой респираторной инфекции. Да, это в том числе использование рефлекторных отхаркивающих препаратов. Сегодняшний их в мире практически никто не использует. Да, но вместе с тем и такая чрезмерная противовоспалительная терапия, потому что девочку очень активно лечили процетамолом, потому что бабушка считала о том, что основная цель лечения, да, это попытаться снизить температурную реакцию до нормальной, да, и тогда бабушке становилось хорошо и спокойно, когда девочка переставала температурить. Но вместе с тем часто мы назначаем активно иммуностимулирующую терапию, да, то есть, но ведь это же провоспалительная терапия. Другими словами, мы должны все-таки как-то определиться, что мы хотим: стимулировать воспаление или все-таки его подавлять. Но, конечно, мы должны понимать о том, что не всегда наши пациенты будут использовать то, что мы назначаем. Часто они придут в аптеку, да, если не удовлетворены нашими назначениями, они купят то, что им посоветует фармацевт, или то, что они прочитали непосредственно в интернете. То есть вот это вот использование нестероидных противовоспалительных препаратов, оно очень часто приводит к затяжному течению. Да, температура будет невысокая, температура может быть субфебрильная, но эта субфебрильность будет сохраняться больше, чем традиционно 7 дней, о которых мы с вами так подробно говорим. Да? И, конечно же, это приводит к снижению иммунитета, часто может приводить к присоединению бактериальных инфекций на фоне вирусных за счет вот этого снижения провоспалительных цитокинов. Да? И, конечно же, но не только простагландины играют большую и значимую роль в иммунном ответе. Да? Мы не должны снижать противоинфекционную активность, потому что эта воспалительная реакция – это и есть противоинфекционный иммунитет. И если мы его подавляем, то, соответственно, мы снижаем ту нагрузку, которую оказывает макроорганизм на вирусы либо бактерии. Кроме простагландинов, конечно же, мы знаем о роли ликотриенов или биогенных
аминов, и мы должны помнить о том, что подавляя, предположим, синтез простагландинов, мы будем увеличивать синтез, в том числе ликотриенов, да, и это стоит учитывать, когда мы говорим о противовоспалительной терапии, но такой селективной, да, не системной противовоспалительной терапии, а той противовоспалительной терапии, которая непосредственно как бы в тканях, снижая в том числе и поражение мукоцеллярного клиренса. Ну вот я привожу здесь один из репортов FDA, да, когда коллеги рассуждают о том, что только лишь в странах СНГ используются активно интерфероны. Ну, правда, и успокаивают о том, что мы не видим выраженных побочных эффектов от интерферона, потому что крупная молекула просто не попадает, когда мы ее используем, например, в качестве капель в нос или в качестве, предположим, свечей. Но нужно сказать о том, что вот эта вот наша надежда непосредственно как бы на интерфероны, да, она, с одной стороны, правильная, да, потому что если мы видим врожденный иммунитет, то посмотрите, как резко реагируют на вирусную инфекцию интерфероны альфа и интерфероны бета. Но обратите, пожалуйста, внимание, они практически перестают стимулироваться после второго-третьего дня, и к четвертому-пятому дню они и вовсе приходят в норму. Почему это происходит? Для того, чтобы не стимулировать дальнейшую провоспалительную активность. То есть, стимулируя в том числе уровень интерферонов, мы стимулируем провоспалительную активность, что не всегда нужно. И иногда как раз это вот та история, когда мы приводим к длительным субфибрилитетам после вирусных инфекций, стимулируя высвобождение интерферонов либо непосредственно интерферонами, либо индукторами интерферон. Поэтому будьте с этим все-таки осторожно. Помните об этом балансе, который достаточно легко все-таки нарушить. А самое главное, что он далеко не всегда нуждается в какой-либо коррекции. Ну, сегодня много и активно мы говорим о доказательной базе использования цинка, витаминов С и D, да, но мы должны помнить, конечно, в том числе и о негативных эффектах того же цинка. Дозы не должны превышать терапевтические дозы. И хотел бы напомнить о том, что профилактика острых респираторных инфекций цинком неэффективна, а вот передозировать цинк все-таки можно. И эффекты высоких доз цинка, они будут очень похожи вообще на респираторные инфекции. Да? Мы будем видеть характерные респираторные симптомы. Витамин С, безусловно, он есть в некоторых рекомендациях, во многих рекомендациях, и у него есть определенная доказательная база, но опять же будьте с ним достаточно осторожны, потому что гипервитаминоз С и использование избыточных доз витамина С имеет свой целый ряд побочных эффектов, ровно так же и витамин D, ну, кому как не педиатрам хорошо знать о том, что гипервитаминоз D – это такие достаточно тяжелые состояния, но многие родители об этом все-таки, к сожалению, забыли. Еще важный аспект – это использование ингаляций с различными раздражающими препаратами, в том числе очень модные ингаляции с септамирином, но не должны использоваться никакие раздражающие препараты, мало того, они оказывают определенное цитотоксический эффект, поэтому в небулайзер льем только лишь то, что написано в аннотации как препарат для использования ингаляционно. Ну, давайте чуть поподробнее разберемся с той вот классической ситуацией у прилавка в аптеке, да, когда приходят родители и говорят: дайте мне что-нибудь от кашля. Да. И, конечно же, мы понимаем о том, что такому покупателю могут предложить огромный спектр, да, буквально сотни препаратов, которые представлены на рынке. Но давайте посмотрим, за что голосуют наши с вами пациенты и во многом фармацевты. Они голосуют за использование растительных препаратов. Посмотрите, две трети, 66% выберут растительный препарат. Ну, почему? Потому что доверяют растительным препаратам, считают, что они обладают меньшими побочными эффектами, видят клинические эффекты, да, и во многом читают литературу, где как раз описывают возможное применение растительных препаратов. Но, к огромному сожалению,
очень много пациентов, в том числе как и родители нашей девочки, они выбрали препарат, в данном случае препарат с растительным отхаркивающим эффектом, увеличив количество слизи и приведя к тому ятрогенному эффекту, который мы с вами все-таки наблюдали. Начиная с 2007 года наши европейские коллеги предлагают не разделять сухой или влажной каши. Точно так же, когда мы видим в аптеке полочку препаратов для лечения сухого кашля, препарат для лечения влажного кашля, мы должны понимать о том, что это ошибка. Да? Почему? Потому что патогенетически от респираторной инфекции как раз проходит вот эти вот три стадии. Стадию сухого кашля, стадию продуктивного кашля и после этого постинфекционный кашель, он опять же будет сухой. Во всех этих стадиях мы будем видеть воспалительную реакцию, гиперсекрецию слизи, стимуляцию кашлевых непосредственно рецепторов. Если говорить о днях, то традиционно, как и было и в нашем клиническом случае, да, мокрота появилась на второй-третий день, к седьмому-десятому дню мокроты должно стать меньше. Ну, вот в нашем случае ее стало только лишь больше, но было связано с тем, что использовались рефлекторно отхаркивающие препараты, да, и очень часто мы будем видеть о том, что могут не соблюдаться эти дни. Но почему? Потому что избыточно сухой воздух, например, нарушено дыхание через нос, да, будет пересушиваться этот мукоциллярный клиренс, да, ятрогенная гиперсекреция слизи, с которой мы столкнулись в нашем клиническом случае, ятрогенные антихолинергические эффекты, что бывает, например, при использовании различных бронхолитиков, того же биродуала или, например, атровента. То есть, если у ребенка нету бронхоспастической реакции, то и эти препараты ему вовсе не нужны. Ну и, конечно же, если есть бронхообструкция, которую мы не лечим, конечно же, мукоциллярный клиренс тоже будет нарушен. Вот эту вот гиперсекрецию и дискринию, ее, конечно же, необходимо лечить. Но лечить с первого дня. Почему? Потому что очень важно использовать препараты, которые не будут развивать выраженную воспалительную активность, которые уменьшат активность, например, бронхиальных желез, бакаловидных клеток, да, приведут к умеренному торможению кашлевых рецепторов. Да. И когда мы говорим о том, что есть противокашлевые препараты, то, к сожалению, скорее всего, наши пациенты, они не различают. Для них вот все препараты в лечении кашля. Но мы должны говорить о том, что противокашлевые препараты – это препараты чаще от центрального действия, которые просто-напросто подавляют кашель. А те препараты, которые действуют на мукоциллярный клиренс, мы называем мукоактивными препаратами, и о них мы сегодня поговорим немножко подробнее. Поэтому неправильно говорить о препаратах от кашля, да, правильно говорить о мукоактивных препаратах. И здесь наиболее древняя группа, которую использовали, наверное, тысячи лет тому назад, это традиционно отхаркивающие препараты, которые резко увеличивают секрецию мокроты, но, как я хотел еще напомнить, увеличивают в том числе и выделение соляной кислоты в желудке. На сегодняшний день какой-то доказательной базы в использовании рефлекторных экспекторантов отсутствует. Кроме того, это та группа препаратов, которая во многом дискредитирует вообще весь класс фитопрепаратов. Да? Когда мы говорим о том, что рефлекторно отхаркивающие препараты – это не очень хорошо, важно понимать о том, что мы не ругаем всю фитотерапию, мы не ругаем все растительные субстанции. Речь идет именно о рефлекторных отхаркивающих препаратах. Муколитики традиционно, например, это ацетилцистеин, который расщепляет густую мокроту, мукорегуляторы, которые уменьшают гиперсекрецию, например, тот же карбоцистеин, или мукокинетики, которые облегчают движение слизи, стимулируя там реснички, сурфактант, например, амброксол. Да. Но, например, те же растительные препараты, кстати, они могут воздействовать как раз комплексно. Многие из них обладают и муколитическим эффектом, и мукорегулирующим эффектом, и мукокинетическим эффектом. Но важно о том, чтобы все препараты, патогенетические препараты для лечения респираторной патологии назначались с первых дней. Но посмотрите, о чем говорят европейские гайды. О том, что это должны быть препараты с доказанной эффективностью.
И они будут эффективны на всех стадиях. На стадиях сухого кашля, на стадии гиперсекреции слизи и в том числе постинфекционного кашля. Очень важно, когда мы говорим о том, что мы назначаем сразу несколько препаратов, да, для того, чтобы повлиять на различные звенья патогенеза, то это получится, ну, порядка, там, не знаю, 6-8 препаратов. И почему весь мир стал повернут в отношении, например, использования растительных препаратов? Потому что у них есть комбинированные эффекты. Да? Но, опять же, важный момент. Мы говорим только лишь о препаратах с доказанной клинической эффективностью. Да? Нельзя сказать о том, что взяв любой отвар, любой растительный препарат, он будет обладать определенной эффективностью. Какие-то эффекты мы получим, да, но насколько они значимы с позиции патогенеза, сложно. Ну вот, например, я здесь собрал наиболее хорошо изученные как бы, эффекты растительных препаратов. Да? Ну, часто используемый тимьян, плющ или первоцвет. И посмотрите, здесь и мукокинетические эффекты, здесь и мукорегулирующий эффект, и отхаркивающая терапия. И в том числе есть антибактериальные, противовирусные эффекты, даже стимулирующие фагоцитоз эффекты. Да? Есть бронхолитический эффект у того же, например, первоцвета и даже у непосредственно как бы тимьяна. Есть противогрибковый эффект у тимьяна. Но вот в целом я нашел порядка 150 научных журналов, которые посвящены фитотерапии, многие из которых я ну, онлайн как бы выписываю и достаточно часто читаю. Почему? Потому что тенденция и интерес к растительной терапии, он буквально резко вспыхнул как раз во времена ковида, да, и большое количество статей было как раз посвящено использованию растительной медицины в лечении ковида. Ну и посмотрите, какое количество в PubMed различных публикаций можно на сегодняшний день встретить. Все эти публикации, как правило, говорят о том, что у растительных препаратов минимальные побочные эффекты. И все из них говорят о том, что уровень знаний западных врачей в области фитотерапии, он отстает от потребности непосредственно пациентов, которые готовы использовать, да, и приходят и голосуют в аптеку за растительные препараты, но, тем не менее, доктор их назначает достаточно редко, потому что не верит, он считает о том, что побочных эффектов у растительных препаратов, наоборот, больше, они действуют отсроченно, если назначать, то на какое-нибудь там долечивание. Нет, коллеги, с первых дней презумпция неназначения антибиотика – это не значит презумпция неназначения патогенетической терапии. Ну, лидерами, наверное, в использовании растительных препаратов являются Германия. Здесь вы видите совершенно убедительные цифры по доверию немцев к растительным препаратам и в том числе каков объем фитопрепаратов среди общего оборота лекарственных средств. Ну, конечно же, Китай со своей традиционной медициной, которая буквально закреплена Конституцией использования препаратов, и Китай на сегодняшний день говорит о балансе между традиционной и западной медициной. А вот в Японии вообще для меня было, честно говоря, очень удивительно. Из топовой сотни любых лекарственных средств 45 – это препараты растительные. Да? Почти 100% пациентов используют регулярно фитопрепаратов, и это покрывается в том числе страховкой. Ну и японцы очень скрупулезно следят за побочными эффектами терапии. Обратите внимание, это всего лишь 1,3% от всех регистрируемых побочных эффектов лекарственных средств. То есть на сегодняшний день японцы относятся к растительным препаратам как к наиболее безопасным и эффективным. Но еще раз я хотел бы оговориться, для препаратов с доказанной терапевтической эквивалентностью. Препараты используют и у беременных очень широко, буквально каждый четвертый препарат используется у беременных, у взрослых, у детей, активно используется в гериатрической практике. И в целом, в общей сложности, вся мировая статистика говорит о том, что в мире 80% населения используют фитопрепараты, и рост их увеличивается из года в год на 7,2% ежегодно. Колоссальные цифры. И, конечно же, эту тенденцию мы должны обязательно учитывать. Если я спрошу у вас, используете ли вы в повседневной практике растительные мукоактивные препараты, то я боюсь, что добрая половина ответит о том, что либо
использую нечасто на долечивание, да, или вообще как бы не верю в их эффективность, или опасаюсь там каких-нибудь нежелательных аллергических реакций. Но об этом необходимо говорить. Необходимо говорить о том, что изменилось не просто отношение к растительным препаратам, да, в целом изменился подход к тому, что такое растительный фитопрепарат, что это уже достаточно давно не чай, в котором заварена какая-то травка. И вот недавнешний 22 года обзор Всемирной организации здравоохранения, который пытается обобщить хорошие практики использования растительных препаратов, говорит о том, что на сегодняшний день эффективность растительных препаратов, она сопоставима с химическими субстанциями. А вот побочных эффектов существенно ниже, да, и это все благодаря во многом биоинжинирингу, который позволяет стандартизировать производство растительных препаратов. Но вместе с тем Всемирная организация здравоохранения говорит о том, что есть крайне низкий уровень знаний и подготовки врачей западной медицины, но по большому нас с вами, да, к сожалению, большой объем растительных препаратов это просто нативные препараты, никоим образом не стандартизированные, да, это вот те по-прежнему пакетики с чаем или эти сиропы, где используются необработанные препараты. Ну и, к сожалению, из-за того, что врачи не назначают препараты, пациенты идут в аптеки и покупают то, что им предлагают фармацевты, или то, что стоит, например, там, дешевле, или им кажется там, слаще, красивше оформлено и так далее. Ну и, конечно же, вопрос недобросовестности производителя мы не всегда можем из-за отсутствия стандартизации, да, мы не всегда можем гарантировать, а что же производитель намешал в том или ином сиропе или в той или иной таблетке. Да. Поэтому вот я здесь я попытался собрать вот мифы и заблуждения, которые я часто слышу от коллег в отношении использованных препаратов. Но вот смею вас уверить, абсолютно все из этого, безусловно, мифы, и они никакого отношения не имеют к действительности. Да? Вот эта история про то, что растительный препарат действует не сразу, действует не скоро. Вот посмотрите, очень красивая, интересная модель, которая позволяет как бы, понимать, насколько быстро действуют как бы, препараты. Почему? Потому что в большинстве случаев мы используем так называемый резорптивный эффект растений. То есть препараты, всасывая желудочно-кишечный тракт, они не действуют раздражительно на слизистую как бы, желудка, они всасываются в кровь и выделяются как раз через легкие, через респираторную систему, увеличивая концентрацию непосредственно в тканях слизистой, как верхних дыхательных путей, так и нижних дыхательных путей. Посмотрите, вот мы видим здесь о том, как сработала хорошо комбинация, буквально увеличив активность респираторного эпителия через 30 минут. И если я, например, у вас спрошу, как вы себе представляете, должен выглядеть лекарственный препарат, да? Ну, чаще всего картинка вот будет или первая, или вторая, или четвертая, но современное лекарственное средство будет выглядеть в виде вот таблеток, дрожжей, мало того, которые не надо принимать там каждые 2-3 часа, как используются какие-то обычные традиционные отвары, и все это благодаря во многом на биоинжинирингу. И вы скажете, ну, понятно, что в этой таблетке, например, содержится высушенная трава, да, то есть вам кажется о том, что взяли, вырастили траву, ее собрали, высушили, измельчили и покрыли как бы сверху обладкой. Нет, внутри этих препаратов нет никаких молотых субстанций, потому что, во-первых, очень важно понимать, какое вещество мы хотим в эту таблетку поместить. Вот обратите внимание, здесь мы говорим об одном и том же растении, да, но в зависимости от его вида, его произрастания или даже сезона, да, мы будем наблюдать те или иные молекулы, те или иные непосредственно как бы субстанции, да, а потом, когда собрать этот препарат, опять же, нужно стандартизировать, да, потому что там вчера было рано, да, потому что это была не максимальная концентрация того или иного вещества, тех или иных, например, там, тимолов, да, а завтра будет поздно. Поэтому и выращивание, и контрактный сбор, и подготовка к экстракции, да, все это требует определенных навыков. А самое главное, вот здесь, например, различные спектры, различные компоненты, например, вот растительного сырья. И современный фитониринг позволяет
получить абсолютно четкое, конкретный спектр, конкретное вещество выделить из того или иного растения, собранного там-то, да, или того или иного вида. Да. Затем их необходимо скомбинировать, посмотреть, как они друг с другом взаимодействовать, да, правильно смешать, да, определить их концентрацию и подготовить готовую лекарственную форму, которую вы видите вот в виде вот этих вот таблеток. То есть на сегодняшний день фитониринг – это достаточно дорогая история, в отличие от производства химических субстанций, которых можно произвести там за 3 копейки ведро, да, то в отношении фитониринга, да, достаточно долгий, кропотливый процесс, который сложен, начиная с выращивания, получения сырья и до, в том числе, подготовки готовой лекарственной формы. Поэтому на сегодняшний день фитониринг, например, позволяет убрать вот этот вот отхаркивающий эффект у многих растительных препаратов, оставить его только лишь муколитический, мукокинетический и мукорегулирующие эффекты. Кроме того, мы говорим не только лишь о воздействии на мукоцеллярный клиренс, на выделение слизи, но ведь говорим в том числе и на корректную противовоспалительную активность для того, чтобы, с одной стороны, не снизить противоинфекционный иммунитет, который борется с инфекцией, который мы подавляем, кстати, используем того же парацетамола, да, а вот как раз снизить локальные местные эффекты, которые обуславливают выраженную избыточную непосредственно клинику и поражают клетки, которые могут достаточно долго восстанавливаться. Конечно, вы меня спросите, ну хорошо, да, как мы поймем, что из препаратов растительных нам использовать, да, что из этого причинит, например, вред, как этот сироп Алтея, да, а что причинит какую-то определенную пользу. Ну, самое простое – это читать те или иные журнальные статьи, да, в том числе в препаратах растительных. Ну и боюсь, что у нас на это, например, нету часто времени, но хотя бы в PubMed можно посмотреть вот комбинацию тимьяна и плюща, и мы увидим вот порядка 25 исследований, которые посвящены клинической эффективности. Да. Можно посмотреть, например, клинические протоколы наших соседей, например, тех же немецких коллег, которые наиболее активно используют растительные препараты. Нужно сказать о том, что это не десятки или сотни каких-то препаратов. Да. Например, в гайдах по лечению кашля наших немецких коллег мы увидим, например, всего лишь буквально несколько строк. Например, комбинация плюща, примулы и тимьяна, да, который мы знаем как бронхипред, у него достаточно активная клиническая доказательная база, более 10 РКИ. Да, в принципе, ему не уступает комбинация мертола и геломертона. Да, это тоже немецкие производители. И той же пеларгонии, например, Умколор, тоже немецкие производители, или резистилор, который мы тоже использовали когда-то. Да. Либо посмотреть международные гайды, да, где будет, опять же, прописана растительная медицина. Вот, кстати, посмотрите вместе с цинком, витамином С. Но здесь, например, если посмотрите эту табличку, здесь будет просто растительная медицина. Если посмотрите приложению к ЭПСу 2020, то увидите с высоким уровнем доказательности 1Б, это очень высоко, растительная медицина, но абсолютно конкретно. Да, БНО 1016, та же пеларгония или тот же миртол. Да. То есть их немного, да, то есть совсем немного, тут не какой-то колоссальный выбор. Да. И опять же, в чем преимущество именно растительных субстанций, которые прошли биоинжиниринг? У них остался резорптивный эффект, который будет действовать, если мы их назначаем непосредственно с первого дня на все звенья патогенеза, на всем течении острой респираторной инфекции. Ну вот буквально покажу несколько еще, если говорить о выборе, покажу несколько исследований, которые как раз показывают несколько интересных исследований. Вот, например, лапка мышки, которую обработали комбинацией растительного препарата тимьян и плющ, да, и нанесли
нанесли раздражающее вещество, да, и посмотрите, насколько выражена как бы разница буквально через 3 часа, да, то есть, ну, вот мало какими субстанциями, да, даже тем же, предположим, дексаметазоном удастся добиться такого быстрого эффекта. Но очень интересно, многие исследования показывают о том, что сами по себе препараты, некоторые, например, как бы плющ, да, он сам по себе не оказывает противовоспалительного эффекта. Но стоит к плещу добавить тимьян, мы получаем как бы препарат, который обладает выраженным противовоспалительным эффектом, в первую очередь действуя на лектриены, то есть у него есть антилектриеновый эффект, то есть тот эффект, который не затрагивает противоинфекционный иммунитет, который характерен для блокирования непосредственно простагландинов. Поэтому вот эта вот комбинация, да, она опять же, скажем, такая хорошо изученная, да, неплохо изучен тимьян, неплохо изучен плющ, да, но как раз часто бывает интересны комбинации различных лекарственных веществ, но не всегда они обладают синергизмом. Это не значит, что можем купить два сиропа и получить некий синергичный эффект, наоборот, могут быть и наоборот антагонистичные эффекты. Вот посмотрите несколько исследований, которые показывают о том, что фитопрепараты способны обладать эффективностью, особенно в комбинации, сродни дексаметазону, да, сродни использованию дексаметазона, который мы так часто любим использовать непосредственно через небулайзер. Есть биологические модели, которые как раз показывают вот такой мукорегулирующий эффект фитопрепаратов, в первую очередь за счет того, что уменьшается активность бакловидных клеток, которые из-за выраженного противовоспалительного эффекта, либо мукокинетическое действие, которое мы знаем есть, например, как у амброксола, но оно есть и у того же тимьяна, да, то есть это производство сурфактанта, который как раз вот разделяет вот этот вот слой азоля и геля, и кроме того, за счет резорптивного эффекта стимулирует биение ресничек, которые часто поражаются при респираторной вирусной инфекции. То есть для нас этот эффект, конечно, очень важен. И посмотрите, вот еще одно исследование, которое показывает, насколько быстро, эффективно использование растительных препаратов. Мы получаем эффект уже на 3-4 день. Посмотрите, к 7-му дню, вместо того, чтобы традиционно мы получаем как бы усиление кашля, но при условии, если мы начали использовать растительные препараты с 1-го дня. И в такой ситуации мы на 7-й день не получим вот эту вот волну усиления кашля, да, увеличение количества слизи, особенно если используем рефлекторно-харкивающие препараты, а к 7-му дню мы получаем выздоровление. Не только лишь в плане интоксикации, но и в том числе респираторных симптомов. Ну и хотел бы напомнить о том, что отвары трав не нужно ингалировать через небулайзер, они все обладают выраженными как бы раздражающими эффектами, и им нечего делать в бронхиальном дереве. И хотел бы я закончить свою лекцию очень крупным обзором, в который были включены 117 тысяч пациентов, как и взрослых, и детей. И это исследование как раз изучало такую реальную практику, реальную клиническую практику и использование различных растительных препаратов. И коллеги приходят к выводу о том, что с первых дней использование растительных препаратов с доказанной терапевтической эквивалентностью может снизить потребность в назначении антибиотика. Но по многим эффектам. Во-первых, вы назначили терапию, которая дала свой эффект к 3-4 дню. Да, и уже пациенты не придут и не скажут, мне становится только лишь хуже. Да. И в целом использование растительных препаратов сокращает длительность и частоту нежелательных реакций от проводимой терапии. Спасибо, коллеги, за внимание. Вот традиционно хочется сказать, есть ли какие-то вопросы, но, может быть, вопросы будут в комментариях под этим видео. Я постараюсь на них каким-то образом ответить. Спасибо, коллеги, за внимание. Всего доброго.